Продолжаю наши действия по замене сервопривода. Ну, хотелось бы убедиться, а не зря ли мы все это затеяли. Посмотреть, действительно ли шестерни у этого родного старого сервопривода. Тут пластиковая шестерня, вот сервопривод 2080 80 Действительно ли у него слизаны шестерня? Для этого нам понадобится отверточка маленькая. И, собственно, мы его попробуем раскрутить. Здесь на обратной стороне необходимо выкрутить 4 винта. Ну, вот. Раскрутить и посмотреть, а что же, собственно. Там в первоприводе произошло. Почему он у меня поворачивал налево хорошо, а направо он плохо поворачивал и трещал как музыкальный инструмент с названием трещотка. Вот. Сейчас мы попробуем это сделать. тут мне все еще продолжает помогать в виде фона так вот раскрутили грубо говоря и опс демонтировали верхнюю часть здесь резиновая прокладочка остается оп, оп, оп. вот такие вот длинные такие длинные винтики внутри тоже видите с с уплотнением так что же у нас здесь произошло почему а вот почему вот если видно вот она слизанная часть надеюсь что видно вот слизанная часть 6 у меня всего навсего тут три, три зубчика где-то два даже два зубчика Два зубчика слизаны Но из-за этого Сервопривод Когда подходит К этому моменту Вот Он не в состоянии Провернуть Нормально Так что у нас он, Видимо в крайнем положении находится ну, Вот эти зубчики вроде бы конечно Еще ничего Но уже -то, тоже подгулявшие Итог, а вот там еще внутри, если видно, сейчас демонтируем, вот смотрим, первая шестерня, вроде, ну почти, грубо говоря, почти все целые, вторая шестерня, смотрим, вот, один зубец здесь, так, фокус, фокус, вот, фокус, Водим. вот один здесь зубец, сейчас покажу, вот он один, и вот здесь на противоположной стороне два. То есть, вариант, вот вторая шестерня уже не гожая. остальные шестерни, ну визуально я так оцениваю, что визуально они работоспособны сам сам сервопривод работоспособен, но вот вторая шестерня вот эта вот она, конечно, привела к тому, что что у нас не работает, реально не работает сервопривод. Чем интересно серво? Вот что здесь резиновое уплотнение. Что здесь резиновое уплотнение. На самом деле я, конечно же, ее выбрасывать не буду, она рабочая. Вот, я ее... А, я ее тут потом, когда закажу, я закажу обязательно ремкомплект. Вот, и заменю шестерни. Существуют ремкомплекты для этой для этого сервопривода я конечно же его куплю со временем не сейчас, сейчас у всех ну, проблемы в этой жизни с деньгами. Вот, я не исключение. Денег всегда не хватает. А через время я обязательно закажу ремкомплект и куплю и верну серву к жизни. По крайней мере, может быть не в этом применении, а может быть даже и в этом. Экзопасная запасная будет. Она может работать. Вот такая ситуация. Да, в прошлой части мы демонтировали серву. Когда демонтировали серву, мы вытащили вот этот разъем. Вот из этого разъема вытащили коннекторы. Ну, сейчас мы их ставим. Определяется все очень просто вот там, где вот этот выступ, да, а-ля футабовский разъем, там, где вот этот выступ, значит, здесь, с этой стороны, должен быть сигнальный кабель. Сигнальный кабель обозначается, как правило, цветом отличным от красного и черного. Черный – это минус, красный – это плюс, и потом сигнальный. Итого, значит, пользуясь вышеуказанной маркировкой, красный посередине должен быть, как плюс черный должен быть в противоположном от сигнальном состоянии. И вот таким образом мы их распределяем. Просто-напросто вот таким образом распределяем и впихиваем до щелчков каждый, каждый кабель. Оп, щелк, щелк. И вот теперь... Эй. Вот. Надо пры... Вот. Второй защелкнулся. И вот этот вот сейчас защелкнем. Эй. Оп. Все. Все три защелкнулись. Вот разъем. Как бы. Цел и не вредим вместе с этой сервой, в которой необходимо заменить шестерни. Ну а новый, новый сервопривод короновский мы будем разбирать и герметизировать в следующей части.